2017 года в народном ополчении Донбасса, так как еще названная в армии ДНР. Вот ребята, я очень разочаровался в этой так названной ДНР, в этой армии, потому что там есть всего лишь один обман. Сегодня состоялся суд и меня освободили от уголовной ответственности, ребята, которые находятся на той стороне на чьих руках нет крови. Я возвращайтесь домой, служба, программа службы безопасности Украины работает.